Бегаю, значит, с утреца здесь, в Сочи, все так же. У нас тут стилобат на уровне 2-го этажа. Площадка вот такая интересная. Ну и, в общем, что? Смотрю, хмырь стоит. Самокат. Кто-то, видать, запер его сюда на 2-й этаж. А тут входы-то закрыты. Сервисная служба, видать, замучается его искать, когда у него батарейка сядет. В общем, держу в курсе. Такая вот история. Кто-то запер самокат.